Да. Да. Какая прелесть! Оу. А, людей берут из мором, учитывая то, что потеряется внимательность. И на сегодняшний день мы задаем вопрос, а как в огромных странах Выбором уже известно на следующий день. Четкий результат. У нас же этот вопрос затягивается. И затягивание процесса дает возможность манипуляции. Еще раз, прекрасный, возможность манипулировать голосами избирателей. В этом округе проходит наш кандидат, господин Резинойко. И я приехал поддержать его, обратиться к членам комиссии. Но, Хочу обратить ваше внимание, рядом помещение, которое было практически в три раза больше. Умышленно сделано помещение, люди находятся в полноценных неудобных условиях, где нет вентиляции, где нет воздуха, где созданы все условия для того, чтобы люди работали на избор. Хотя в этом же здании помещение много лучше. Многократно обращались для предоставления большего помещения, но, увы, Такое ощущение, как будто умышленно это же дело. Если у кого-то возникает соблазн нарушить закон, я еще раз хочу подчеркнуть, что мы будем делать все для того, чтобы у кого-то был соблазн возник, чтобы этот человек отвечал за закону. можно на руках?